Елена Козлова. Шундер. Далеко-далеко, на берегу реки Паль, которая своим чередом впадала в полноводную реку Печору, в одной деревушке жили-были старик со старухой. Жили они долго и ладно, да только мало было их в доме радости. Острой занозой засела в сердце печаль, потому что не было у них детей. И к знахарям старик ходил со старухой, и Богу денно и ношно с усердием молились. Да все было напрасно. Год за годом проходил, зима сменялась летом, молодая зелень сухим листом на землю осыпались, а старики все так же вдвоем свой век коротали. Люди в деревне поговаривали: Маланья-повитуха, мол, сглазила, потому что дед в молодости не на ней женился. Долго ли, коротко ли, но дошли до Бога моления и просьбе старика со старухой. Родился у них сын. Бог благословил, а повитухой пришлось опять Маланью звать. Другой повитухи в деревне не было. Очень радостно мужу с женой. День и ночь с лица улыбка не сходит, так и светятся от долгожданного счастья. Назвали сына Шундер, что означает озорник. Каждую минуту подходят родители к люльке, смотрят, как у них сыночек растет. Да не тут-то было. Месяц прошел, второй, третий, а сынок не растет. Вот и год пролетел. Шундер уже и на ноги встал, и отца мать знает, и первые слова проговаривает, а росточком все так же, какой и родился, ни на вершок не подрос. В свое время разговаривать начал, и за дня в день ума набирается, как и сверстники, а все маленький. Так и не вырос Шундер. Каким родился, таким и остался. Быстрый, шустрый, боевой, разговорчивый, только маленький. Быстрый, как рысь, ловкий, как белка, то на печку залезет, то на палате заберется. Только что по скамейке туда-сюда бегал, а смотришь, он уже за перекладину держится, качается. Полностью имя свое оправдал: Шундер, озорник. Успокаивается только, когда спит или на подоконнике засидится. Сидит, смотрит на улицу, когда только тихо себя ведет. Долго сидит там и думает что-то свое. Хочется ему выйти из дома, посмотреть вокруг и узнать, что там вдали. Но на улицу старик со старухой сына не пускают, боятся потерять. А что, такой маленький войдет в траву и потеряется. Она ведь для него все равно, что лес дремучий, а старик со старухой уже не могут за ним бегать. Да что там трава, даже в доме иногда потеряется, да так, что отцу с матерью приходится его искать до самого вечера. То за шкаф спрячется, то за чугунок с картошкой. А однажды в подпечье забрался и уснул там. Вечером, когда дрова в печь закладывать стали, только тогда и нашли. В другой раз случилось, в ведро с водой бульк и упал, чуть не утонул. Как же его посмеешь на улицу отпустить? В баню его и то водят только за пазухой, помоют, попарят старик со старухой и обратно домой несут. Так и живут-поживают. Не растет сынок, да и ладно, никому о нем словечком и не обмолвится. Даже Маланью предупредили, мол, не рассказывай людям про нашего сыночка. Не растет, да так уж как-нибудь тайком будем растить, чтобы не дразнились, да не насмехались.